Чудо-радио представляет Вера Вьюга. Ой, 13-й. Веселая краска. Решил как-то дед забор выкрасить. Надоело ему, что он серый. За таким скучным забором и сидеть не весело. Поехал дед в магазин и купил краску веселую. Ой, нет, зеленую. Привез домой 2 банки. А кот ему и говорит: спорим, дед, что я быстрее тебя забор выкрашу. Дед сразу согласился. Кисточка-то была одна, а банок с краской 2. Так что дед в своей победе не сомневался. Открыл банку с лаской, с краской, обмакнул кисточку и спрашивает так хитро кота: а на что спорим? если ты, дед, проиграешь, будешь меня за ухом чесать, когда я новости по телевизору смотрю. А если ты, кот, проиграешь, будешь мне пятки щекотать, когда я сериалы созерцаю? Договорились и разошлись. Дед в одну сторону, кот в другую. У каждого по банке. С веселой, зеленой краской. Кто быстрее до калитки докрасит, того и обед. Нет, какой обед? Победа! В смысле, кто-то спор выиграл. Дед еще и до середины не дошел, а кот его уже по плечу рукой, лапой. Все, дед, принимай работу. А сам довольный, усы торчком, глаза горят. Дед не поверил усам. Каким усам? Ушам. Опять не так. Глазам не поверил. Забор нарядный, свежевыкрашенный. Проиграл, значит, дед коту забор. Спор проиграл. Вечером сидят перед телевизором, дед коту за ухом чешет. А тут новости слушает внимательно. Глаза приоткрыты, уши торчком, а зеленый хвост в баночке со скипидаром отмокает. Чудо-радио для детей и взрослых.